Расстанутся с друг другом наши души. Останется здесь кто-то на земле, а кто-то полетит наверх разбуш. И что потом случится, мы не знаем. И сможем ли увидеться там вновь? Получится ли нежно прикоснуться, обнять тебя, почувствовав любовь? Когда-нибудь придет тот день, когда не станет тебя здесь, и будет ветер тосковать, и полетит тебя искать. А я набью с тобой тату на коже, образ нарисую, из памяти я пазл сложу, где ты, я ветру не скажу. А может быть, душа твоя захочет назад на землю и родиться вновь, обнулится память, и она не вспомнит про то, что здесь живет ее любовь. А может, ты, как ангел, будешь рядом, смотреть на нас с небес, оберегать. Но не смогу коснуться тебя взглядом, лишь буду чувствовать и привыкать.